Сергей Сергеевич вошел в подъезд многоэтажки и буквально столкнулся с маленьким мальчиком. Он нес огромное мусорное ведро. Из-за столкновения с незнакомцем он выронил ведро и плюхнулся на пол. «Тише! Смотри, куда идешь!» – выругалась невысокая женщина, идущая следом за Сергеем Сергеевичем. Это была Марина Антоновна, риэлтор. Она должна была подписать договор с новым квартирантом и отдать ему ключи в присутствии хозяйки. «Цел?» – спросил мужчина и протянул мальчику руку. Мальчик внимательно осмотрел плотную мужскую руку с умеренной светлой растительностью. Он сморщил нос и с каким-то презрением ее отпихнул. «Цел». Мужчина хмыкнул и подошел ближе. Еще тогда он подумал, что характер у мальчика лет 5 еще тот. Сергей Сергеевич раньше работал детским психологом при школе. За время работы он повидал многое. Вспомнив об этом, мужчина тяжело вздохнул. Ему пришлось оставить работу из-за серьезного случая с подростком. Он вовремя не помог, и старшеклассник покончил с собой. Эту трагедию психолог воспринял как личную драму. Обвиняя себя в профессиональной некомпетентности, он тут же написал заявление на расчет и переехал в другой город. Работать по профессии он больше не мог, и потому сменил свою деятельность. Теперь он занимался дрессировкой собак. «Это хорошо. Я вижу, ты человек серьезный и не нуждающийся в чьей-либо помощи. Но я все-таки помогу. Здесь немного, и мы быстро справимся», — сказал Сергей Сергеевич, указывая на рассыпавшийся на площадке мусор. Рядом стоявшая женщина закатила кверху глаза. Она нервно сжимала в руке какую-то пищащую игрушку, помогающую ей успокоиться. «Женька, где ты, оборванец? Домой быстро!» Раздался за одной из дверей хрипловатый женский голос. Услышав его, мальчик дернулся и кивнул, давая понять, что ему действительно нужна помощь. Сергей Сергеевич и он быстро справились с мусором. Когда все было готово, мальчик одобрительно кивнул и пошел в сторону выхода на улицу. Сергей Сергеевич посмотрел ему вслед и закачал головой. Что-то было в этом ребенке, но что, мужчина пока не мог объяснить. Возможно, он даже напомнил психолога и самого в детстве. «Мы можем продолжить? Давайте действовать как-то оперативнее. У меня после вас еще 3 встречи», – прервала раздумье мужчины-риэлтор. Тот кивнул и вошел в комнату. За ними следом зашла хозяйка. Сергей Сергеевич открыл глаза и посмотрел на свой белоснежный потолок. Все финансовые и организационные моменты уже давно решены. Его небольшие пожитки стояли в коробках в коридоре. Ему так не хотелось их разбирать. Но носившийся по комнате сын Валера постоянно в них врезался. Он же не позволял отцу насладиться тишиной. Валера – Женькин одногодка. Только с родителями ему повезло больше. Они были любящими и добрыми. Если бы не определенное недопонимание, они бы и дальше жили одной семьей. Но Сергей Сергеевич оступился. В попытках выйти из затяжной депрессии он связался с практиканткой из медицинского. Он даже сам не ожидал, что все как-то быстро закрутится и завертится. Об изменах узнала жена Оксана. Она не простила ему такое предательство и первой подала на развод. Валера долго переживал расставание родителей, но они составили график посещений и проводили с ним время по очереди. «Может, вы уже все же помиритесь? Не жалко вам ребенка? Он растет, как перекати поле, то у мамы, то у папы», — говорила мама Оксаны Валентина Петровна. Но дочь была непреклонна. По ее мнению, нужно было раньше думать о сыне, прежде чем лезть к молодой девице под юбку. Сергей Сергеевич посмотрел на сына. «Пора вставать. Дела не будут ждать. Коробки посреди комнаты только мешают. Еще не хватало, чтобы ребенок без глаз остался», – подумал мужчина, начиная разбирать вещи и освобождать проход. Валерка продолжал носиться по комнате, пританцовывая в такт музыки. Она раздавалась от соседей. Нельзя было сказать, что она несовременная, но уж больно громко играла. Сергей Сергеевич не был из тех ворчливых соседей, которые ругаются по любому поводу. Наоборот, он старался не вмешиваться в дела других людей без необходимости. Но на этот раз все пошло не по плану. Сам не зная почему, психолог подошел к двери и заглянул в глазок. Соседская квартира была открыта. «Ну и пойду», — сказал тот самый соседский мальчик. В его руке лежало несколько банкнот и монет. Он открыл ладонь и пересчитал данные ему деньги. Сергей Сергеевич приоткрыл дверь. «Привет. Куда это ты в такое позднее время? Маленьким детям уже давно пора спать», —
сказал мужчина, глядя на мальчика. «Я не маленький, а большой. Вон какой высокий», – показал мальчик, поднимая руку вверх. «Большим детям можно долго не спать и играть. Буду не спать столько, сколько захочу. А сейчас меня в магазин послали», – говорил он обиженно, раздувая ноздри. Сергей Сергеевич удивленно приподнял брови. Нормальные родители никогда не пошлют ребенка в такое позднее время одного. Но, судя по старой облезлой двери, замок на которой держался на честном слове, здесь жила неблагополучная семья. «Пойдем, я проведу тебя. Знаю, что ты и сам можешь. Мне тоже нужно прогуляться. А ты составишь мне компанию?» – спросил мужчина, улыбаясь как можно дружелюбнее. «И я хочу прогуляться», – выбежал из квартиры Валера. Сергей Сергеевич взглянул на мальчиков. Они были такими разными, и в то же время у них было что-то общее, некая кармическая связь. Мужчина взял за руку сына и представил его соседскому мальчику. Мальчик кивнул. Ему и самому не хотелось идти по темноте в магазин. К тому же тетя Валя, работающая в магазине, опять его выругает. Она обязательно скажет, что продает ему спиртное в последний раз, и пусть за ним приходят сами родители. Женька вздохнет и протянет ей записку. В ней мама мальчика, Ирина, коряво напишет свою просьбу. «Ну, это только из-за того, что я вас давно знаю», – скажет продавец и шутливо пригрозит мальчику кулаком. «А тебя часто так поздно посылают в магазин?» – осторожно спросил мужчина, пытаясь не терять дружеского тона. «Каждый вечер. У мамы и дяди Славки сегодня гости. Им много надо. Уже 3-й раз посылают меня за сегодня», – вздыхал мальчик, искоса поглядывая на окна своего дома. Сергей Сергеевич, понимающе кивнул и неожиданно повернул мальчика к себе. Он сказал ему, что сам сходит в магазин и попросит его подождать на улице вместе с Валерой. Мальчик кивнул и протянул ему записку с указанием конкретного напитка. «Только никуда не уходите, стойте, где светит этот мощный фонарь. Я быстро», – сказал он и вошел в магазин. В небольшом здании, наспех построенном недалеко от дома, почти не было места. Везде стояли холодильники, ящики со спиртным и минеральной водой, коробки. В центре, как на троне, восседала крупная женщина средних лет. Ее глаза и щеки были сильно ярко накрашены. Многие дамы с возрастом начинают краситься ярче. Но много не значит красиво. Наоборот, толстый слой макияжа выглядит как штукатурка, грубо и вульгарно. «Чем могу быть полезна?» – спросила продавец, расплывшись в улыбке. «Да вот», – мужчина протянул ей клочок бумаги. Женщина прочла ее и тут же убрала фальшивую улыбку. «А, так ты тоже алкаш? Жаль. С виду приличный мужчина». С этими словами она на секунду нагнулась под прилавок и тут же появилась, поставив на него 3 бутылки водки. «Почему тоже? Разве приличные люди не могут выпивать время от времени? Дайте мне еще вон эти конфеты». Попытался сострить мужчина, но женщина даже и бровью не повела. «Знаю я этот почерк. Ирки из 2-го подъезда. Ее мужа и не помню даже. Еще и непонятно, был ли он вообще. Сейчас с сожителем живет. Не работает. Пособие получает. Инвалид она. Мужик у нее здоровый, зарабатывает, но колдырит, и она с ним. Пацана жалко. 5 лет ему. Мелкий совсем. Видит всю эту шваль. Не знаю, куда смотрят органы опеки. Постоянно с заводкой метается. Этим трудно спускаться вниз. Так они мальчонку засылают», – высказалась продавец, печально вздыхая. Сергей Сергеевич поблагодарил женщину и направился к выходу. Увидев его, мальчик тут же подошел ближе. «Ну где ты там? Я уже замерз. Думал, убег с моими деньгами», – сказал сердито мальчик, потирая замерзшие руки. «Интересно, куда бы я без Валерки убег?» – улыбнулся мужчина. «Я все купил, помогу донести. А это тебе и тебе», – сказал психолог, протягивая каждому из мальчиков по небольшому кулечку с шоколадными конфетами. Мальчик недоверчиво поежился в своей старой, затертой до дыр куртке. Мех на его воротнике уже совсем износился. Ее давно нужно было выкинуть, но мать не покупала ему новую. «И что я за это должен сделать?» – спросил мальчик, хмурив брови. «Бери, не бойся, ничего не нужно, это от чистого сердца». Сергей Сергеевич снова протянул пакетик мальчику. Тот схватил его, открыл и стал запихивать конфеты в рот одну за другой. «Мамка узнает, отберет», – пояснил мальчик, продолжая жевать конфеты. Сергей Сергеевич, понимающе улыбнулся.
Он неспешно шел, давая возможность мальчику доесть подаренные ему конфеты. «Женька, где ты шляешься? Быстро домой!» Неожиданно раздалось сверху. Мальчик дернулся, выхватил у соседа пакет с водкой и быстро забежал в подъезд. Сергей Сергеевич поднял голову и увидел уже сидеющую светловолосую женщину за 40. На ней был старый бордовый халат с длинным пушистым поясом. Она посмотрела вниз, одарив соседа злым и неприветливым взглядом. От него психологу стало как-то не по себе. «Куда ты опять влезаешь? Не вмешивайся. Живи в свое удовольствие. Таких семей видимо-невидимо», – бурчал себе под нос, словно мантру Сергей Сергеевич, заходя в подъезд. Валерка семенил за ним следом. Почти весь следующий день Сергей Сергеевич возился с коробками. Он распаковывал свои вещи и раскладывал их по полкам. В какой-то момент он услышал несмелый стук в двери. На пороге стоял соседский мальчик Женька. Его длинная рубашка в крупную клетку была расстегнута, из-под нее выглядывала белая майка. Волосы мальчика были взъерошены. Он шмыгал носом и не поднимал глаза. Из соседней квартиры раздавались крики, ругань и звуки бьющейся посуды. «Можно я у тебя немного посижу?» – сказал мальчик и на секунду поднял глаза. Под одним из них красовался свежий синяк. Мужчина тут же все понял. Мать и сожитель ругались. Мальчику не хотелось попасть под горячую руку одного из взрослых. По этой же причине он и постучал в дверь соседа. Ему показался он гостеприимным и добрым. Сергей Сергеевич не стал отказывать мальчику и отошел в сторону, давая ему шанс войти внутрь. «Кто это тебя так?» – спросил психолог, указывая на синяк. «Никто, сам упал. Дядя Славик нашел в кармане брюк конфетные обертки и подумал, что я украл конфеты. Он кричал, а я побежал и упал», – проговорил Женька, шмыгая носом и глядя в пол. Сергей Сергеевич покачал головой. Ему было жаль мальчика. Он явно не хотел рассказывать правду. Чтобы хоть как-то развеяться, он предложил ему чаю. Женька сел за стол и искоса поглядывал на тарелку с пирожными, стоящими рядом. «Можно?» – неловко и боязливо спросил мальчик, указывая пальцем на сладости. «Да, конечно. Тебе не покупают пирожные?» – спросил мужчина, мягко подталкивая тарелку ближе к мальчику. Он закачал головой. Сергей Сергеевич присел рядом и с удовольствием наблюдал, как мальчик жадно поедает сладости. Во время еды мальчик немного раскрепостился и разговорился. Он рассказал соседу о том, что он никогда не знал своего отца. Но зато у него был хороший дедушка, папа его мамы. Михаил Львович заботился о внуке. Это он подарил ему эту рубашку. Несмотря на потрепанный вид, Женька любил ее и не хотел от нее избавляться. Однажды дедушка и мама сильно поругались. Михаилу Львовичу не нравилось, что его дочь так часто выпивает. Он выругал ее и сказал, что отберет у нее Женьку. И он сдержал свое слово. Некоторое время мальчик и правда жил с дедом в деревне. Это были самые счастливые моменты в его жизни. Женька радовался, дедушка тоже. Но когда у деда случились проблемы со здоровьем, и его положили в больницу, мама забрала сына обратно. Потом дедушки не стало, а у нас появился дядя Славик, печально сказал мальчик, доедая очередное пирожное. «А твой сын, где он?» На психолога смотрели большие детские глаза. В них не было презрения или злобы, чистое детское любопытство. «Понимаешь, он сейчас с мамой. У нас график. Ладно, не будем об этом. Вроде все утихло у вас. Хочешь, оставайся еще». «Нет, мне домой надо». Сергей Сергеевич улыбнулся. Он кивнул и тут же подошел к двери, чтобы все проверить. На площадке, как и в соседской квартире, было тихо. Значит, все уже устаканилось. Сообщив об этом Женьке, он открыл входную дверь. «Завтра я выхожу на работу. Вечером можешь заходить в любое время, а днем меня обычно не бывает. Хочешь, я познакомлю тебя со своими питомцами? Я тренирую собак». Услышав о животных, мальчик приободрился. «Хочу». Сергей Сергеевич потрепал мальчика по волосам и улыбнулся. Они договорились с ним встретиться завтра. В этот же момент из двери соседней квартиры показалась лохматая голова дяди Славика. Увидев мальчика, он оскалил зубы и сурово посмотрел на соседа. «Где ты шляешься, щенок? Марш домой!» Выругался он и, еще раз окинув соседа суровым взглядом, закрыл двери. На следующий день, когда мужчина собирался на работу, в его двери постучали.
Это был Женька. Он напомнил, что ему обещали показать животных, взял за руку психолога и потащил его к выходу. «Хорошо, хорошо, спускайся к машине, сейчас я подойду», – усмехнулся Сергей Сергеевич. А уже через несколько минут они вместе наслаждались общением с четвероногими питомцами. Мальчик с восхищением смотрел на то, как несговорчивые лохматые создания становятся податливыми и слушают команды Сергея Сергеевича. В конце Женьке даже удалось потрепать одного из них и немного поиграть. «Хочешь собаку?» – спросил Сергей Сергеевич, поглаживая одного из своих питомцев. Мальчик кивнул. Сергей Сергеевич ему улыбнулся. «Тогда поехали скорее, а то твоя мама, наверное, уже переживает. Тебя долго нет», – сказал мужчина, садясь в машину. Мальчик ничего не сказал, но тяжело вздохнул. Перед тем, как свернуть домой, Сергей Сергеевич решил сделать мальчику подарок. Он знал одну семью, где недавно появились маленькие щенки. Заехав к ним в гости, он вышел из подъезда, держа что-то за пазухой. Подойдя к мальчику, он достал из-под куртки маленького и красивого щенка. «Какой милый! Это мне?» – спросил он и подошел ближе. Щенок тут же кинулся облизывать ему лицо. «Тебе». Мальчик был на 7-м небе от счастья. Но его настроение резко изменилось, когда они приехали домой. Через несколько минут после их расставания с Женькой в дверь Сергея Сергеевича постучали. На пороге стоял плачущий мальчик. Он сказал, что его мама отругала, собаку не разрешили оставить. «Ничего, это не страшно. Давай он поживет у меня, а ты сможешь с ним гулять и навещать его, когда захочешь», — говорил мужчина как можно спокойнее. «Правда? Спасибо», — кинулся к нему на шею мальчик и тут же отпрянул назад, когда услышал суровое хмыканье сзади. На пороге стоял дядя Славик. Он молча указал на дверь, а сам подошел к квартире соседа. «Здравствуйте поближе. Могу я войти?» – спросил он. При этом в его голосе послышалась настойчивость. Было видно, что его тон не предполагал отказа. Сергей Сергеевич кивнул и пропустил его в квартиру. Крупный мужчина в старой потертой майке и растянутых спортивных штанах неуклюжей походкой валился в двери. Он немного помялся на входе, размышляя, в какую ему сторону двигаться. «Сюда, пожалуйста», – сказал Сергей Сергеевич, поняв причину заминки его гостя. Дядя Славик тотчас же направился в сторону кухни, роняя на ходу свои дырявые и грязные тапки. «Значит, вы наш новый сосед?» – спросил он, лукаво прикрывая один глаз. «А вы дядя Славик», – сказал, улыбаясь Сергей Сергеевич. Мужчина хмыкнул. Ему не нравилось, когда его так называли. Он тут же жестко выругался в адрес мальчика, понимая, откуда ветер дует. Сергей Сергеевич постарался его успокоить, мол, у вас хороший мальчик. Не нужно на него злиться. Сосед усмехнулся. «Значит, вы подружились? Он как Женьку защищаешь? Ладно, тогда перейду сразу к делу. Ты мужчина одинокий. Не знаю как, но с нашим малым ты уж как-то сильно сблизился. Может, ты извращенец какой? Если еще хоть раз я увижу, как ты с ним возишься, загремишь за решетку. И не смейте вмешиваться в воспитательный процесс. У тебя он свой, у меня свой. Усек? Воспитательный процесс? Да я прямо сейчас позвоню в службу опеки и расскажу о твоем воспитательном процессе. Рукоприкладство – это не воспитание. Да и посылать ребенка за спиртным в угоду родителям – это не педагогично». Сосед привстал с места, в его глазах мелькали огоньки гнева. Казалось, еще чуть-чуть, и он взорвется. Он жадно заглотил воздух и выдохнул. «Ладно, чего хочешь? Нужен тебе этот выродок. Можешь выкупить его, скажем, за 30 тысяч рублей. Все равно от него толку мало, так хоть деньги будут живые. По рукам», – процедил сосед сквозь зубы. Сергей Сергеевич слегка опешил от такого предложения. Ему еще никто не предлагал купить ребенка, но, поразмыслив немного, он достал требуемую сумму и протянул соседу. «Ладно, шучу я. Я же не выродок какой. Да и не мой сын это. Пусть мать его решает, что с ним делать. А мне бы тыщенку до зарплаты. Займешь?» – сказал сосед, кладя свою тяжелую, пухлую руку на плечо соседу. Сергей Сергеевич тут же достал требуемую купюру и передал ее толстяку. Тот забрал деньги и с довольным видом вышел. А вечером у них был очередной пьяный дебош. И потому мужчина не удивился, когда Женька снова пришел к нему домой. В его глазах читалась обида, разочарование и мольба. Не нужно было слов, чтобы все это понять.
«Смотри-ка, Джек тебе радуется», — сказал мужчина, когда щенок стал лащиться к мальчику и облизывать ему руки. Мальчик потрепал пса и неожиданно для Сергея Сергеевича обнял его. «Не отдавай меня, пожалуйста. Хочу быть с тобой», — кричал он. От этих слов у психолога сердце сжалось. Он понимал, что Женьке будет нелегко. Да и здесь сложно что-либо сделать при живой матери. Но одно он знал точно. Неважно, сколько ему понадобится потратить времени и сил, но он никому и никогда не позволит обижать этого ребенка.